Colombiano, yeah, I love that. I love her if she speak another language. She be doing things I never seen. I think I might have hit it in my dreams. She drop it, man, she throw it, yeah, she work it. I seen your Instagram, but you look better up in person. I think her booty face, she say it's real though. She back it up and let me get my fill on. She only been here for 2 weeks. Came with the girls and they tryna leave with me. She working hard like she tryna get a visa. The way she twerk it, I just might pull out my visa. After we leave, girl, you know where you going. Straight to the tail, you ain't leaving till the moment. Same old thing, yeah, you know that shit boring. American, you know I had to cop that phone. American, you know I had to cop that. She got a Lamborghini when we in a Lamborghini. American, you know I had to cop that. She from another country, I brought her to the city with me. I know it's never born. American, you know I had to cop that phone. I hit the lot and then I leave out with a new one. Her ass so fat, I measured that, I told a ruler. Baby wanna ask why I walk like that, don't wonder. Make the pussy rain when I bring that thunder. Shout out Australia, way she go down under. She only been here for 2 weeks. Came with the girls and they tryna leave with me. She working hard like she tryna get a visa. The way she twerk it, I just might pull out my visa. After we leave, girl, you know where you going. Straight to the tail, you ain't leaving till the moment. Same old thing, yeah, you know that she born. American, you know I had to cop that farm. American, you know I had to cop that. She got a Lamborghini when we in a Lamborghini. American, you know I had to cop that. She from another country, I brought her to the city with me. I know it's never boring. American, you know I had to cop that farm. And she be like, находимся в городе Руан, где проходит 52-й этап соревнования 24 часа Руана гонок. Мы представляем российскую команду New Star. Выступаем на катамаране производства DAC с объемом мотора 2 литра. Это новая лодка, построенная в этом году по заказу нашей команды. In realtà è la copia della barca con cui abbiamo corso l'anno scorso, che era la più veloce in gara. L'unico problema è che c'è stato un incidente, però ci ha dato molte informazioni per poter fare questa. Diciamo che è una replica di quella che ha corso l'anno scorso. Это легендарная гонка 24 часа Руана. Длительность ее составляет 24 часа. В составе нашей команды 4 гонщика. Это итальянец, трехкратный чемпион мира Алекс Карелло. А также многократные чемпионы Европы и мира в классе Pneumatic Endurance PR1. Дмитрий Вандышев, Роман Вандышев и Константин Устинов. Наша команда выступает второй год. В том году мы заняли 3-е место. В этом году очень сильный состав участников. Мы приложим все силы, чтобы занять достойное место. После технической комиссии в 2 часа дня состоялся брифинг пилотов. Я являюсь радиоменом, радиоведущим команды New Star. Моя задача – поддерживать связь с берега с пилотом. Во время гонки лодка не может выходить на воду, пока у нее не будет связи с радиоменом, с судьями. Иначе лодку снимут с гонки. Наша задача состоит в том, чтобы переместить лодку из закрытого парка под кран, произвести подъем и спуск лодки на воду. В процессе спуска необходимо следить, чтобы лодка не ударилась о края набережной, и потом обезопасить ее от ударов о понтон.
конечно, все внимание во время гонки идет на трассу и общение с пилотом. И, конечно, безопасность всегда стоит на первом плане. Период подготовки к этой гонке – это годовой цикл. Гонки проводятся раз в год. Одна большая гонка в Руане – 24 часа, и две маленькие гонки в Польше, в городе Августов. I supposed to win, and okay, we will give my maximum, and let's see what's going on tomorrow. Первый день прошел для нас достаточно удачно. Гонка была прервана на ночное время суток. В этот момент мы занимали первую позицию в нашем классе и вторую позицию в общем зачете. Первое место была более мощная лодка класса Формула-1. We will try to do better than last year. Last year it was really unlucky. It was unlucky race. But I think we really improved with the team, with the driver. So I think we can do really a good race this year. Da sicuramente un'esperienza perché è una barca che sta in acqua per 24 ore con quelle onde, con quelle condizioni, sicuramente quando finisce può dare ai costruttori un'informazione per costruire barche ancora più resistenti e veloci. На начало второго дня везем 8 кругов второму. Это не такое большое преимущество. Расслабляться мы не можем. 10:40. Кто? Алекс? Нет. Он вошел раньше, потому что пошла боржа. Никто ничего не сказал. Да. А сейчас я поеду? Нет, сейчас все нормально. Сейчас после Алекса. В основном здесь представлены французские команды, их большинство. Наш главный соперник – это команда Navicart, лодки номер 32 и номер 35. Пилоты достаточно опытные, идут быстро. В прошлом году они заняли в Руане первое и второе место. 32 номер Navicart – десятикратные чемпионы Руана. Очень сильные гонщики и опытные именно здесь, в Руане, потому что это особая гонка, специальная гонка. Очень большое внимание приходится уделять подготовке техники, потому что это гонка на выживание,
24 часа на скоростях близких 200 км в час. Это достаточно сложное испытание как для корпуса лодки, так и для мотора. Нам повезло, можно снимать винт и радио, и винт у нас оказался с обломанной лопастью. Поэтому сегодня мы поменяли винт на другой, более тяжелый. Во-первых, это позволит на тихой воде показать большую скорость с одной стороны, с другой стороны сохранить двигатель, потому что будет меньше оборота. Ночная гонка сложная, но наиболее опытные пилоты, как Алекс, могут получить реальное преимущество. Есть особенности, конечно, ночной гонки и дневной гонки. Например, люди по-разному, разные гонщики видят по-разному в темноте. Зачастую это гонка вслепую, практически по наитию. Да, есть фонари, подсвечены буи. На лодках достаточно мощная иллюминация стоит. Стали чемпионами, это заслуга всей команды, механиков, радиоменов, заправщиков. Быть чемпионом — это слаженно сработать командой, слаженно пройти всю дистанцию, ну и закончить на призовом месте соревнования. Да, aujourd'hui c'était vraiment un super course pour moi, c'était beau de gagner cette course avec nous, du star et arriver au scratch à deuxième place, c'était vraiment un super week-end pour moi. Быть чемпионом — это классно. Мы первая российская команда, которая победила в Руане.
очень любим Руан, вот старый средневековый город. Стены иногда до 15 градусов наклонены, но этим домам по 300, по 500 лет. И это большая честь находиться здесь и быть частью истории этого города.